Я, конечно же, понимаю, просто почему-то вы оправдываете Путина, осуждаете Трампа. Я вас попросил, найдите, ладно, не пять, три различия, не совпадения, не то, которые они похожи, а три различия между Трампом и Путиным. Вы говорите, что Трамп такой-то, всякой-то, а Путин молодец. И Ну, он оно не так и есть. нападал. Ну, подождите. Я же вам аргументы привожу, что Российская Федерация без Да, основания вторглась, оккупировала, аннексировала Крым, оккупировала все вот эти областя, Донецкую, Луганскую областя, и сделала из мгм, них с 15 года якобы какие-то там независимые республики, которые питались исключительно рублями, да, исключительно с нашего бюджета идут туда, да. вооруженные силы Российской Федерации находятся там, я вам аргументы привожу. Вы говорите, что Путин не Нет, нападал, он нет, красавчик. вы же не аргументы приводите. А я вам сказал, Вы что даже приводите, наш вы суд постановил. приводите, вы приводите свое личное мнение. Я не Не мнение, я аргумент. вам могу сослаться, Это вы же, можете... это же не зафиксировано нигде. Суд? Во-первых, Ростовский суд? Я просто вам сейчас перейдете по сайту, прям по ссылке дам. Прям зайдете и посмотрите решение суда. напишите мне сайт. Не, ссылку здесь не буду точно писать, я вам могу проговорить. Ага. Я ссылку Да, точно здесь не буду писать, нас заблокируют. давайте сейчас я другой телефон возьму свой. Напишите мне. Да, мне тоже надо будет выйти, зайти туда. Давайте-ка. Только не виси сейчас.